Едем скрывать квартиру и едем делать это в домашних штанах. Ну, неплохой домик такой. А вот это, наверное, тот, кто меня ждет. Да, это он. Yeah, it's not the deadbolt, it's the handle. It's problem. Yeah, problem. That bolt works, but the handle does nothing. It's unlocked right now. Это сломанный язычок. В общем, выталкиваем дверь подушками, просовываем их, протягиваем плоскими под самый язычок. Чем ближе, тем лучше. Изи. $175. You're welcome. Тут ничего интересного, разбираем его по-быстрому, достаем поломанный язычок и ставим все назад. Как бы, сам замок есть, дверь он закрыть может, все. На этом как бы и закончу. Сильно ебашит. Бля,